Слава Иисусу Христу, друзья! Доброго ранку! Господь благий, Господь царюе! Я дуже радію, бо мы разом находимся в Краснопавловке. Видите, браты, здесь, особенные браты, благочестивые, радостные, что Бог так добр по отношению к нам. Прямо с краю будущий пастор в Панютино, Святой Сергий. Бере него Тарас, он отвечает за строительный отдел в Харьковской области. Белях Тараса, наш брат Павел, он расскажет, он временно сейчас находится в Германии, временно находится и дуже багато допоміг на будинництво. И э, надеемся, что он дальше, да, сподіваємося, сподіваємося, что он и дальнейшем он будет допомагати нам, так что он надел и вышиванку специально, чтобы доказать, что он щирый украинец, и он с нами будет допомагати дальше. Степан Антонович и прямо возле меня там пастор по местной церкви Дмитрий. Я думаю, что было бы хорошо, чтобы мы начали с молитв, я, так как у нас ранкова молитва, и я хочу, чтобы мы разом молились, и дуже прошу, чтобы эту молитву вел Тарас, пожалуйста, Тарас, несколько слов расскажи, так как мы находимся в замечательном зале, в просторном зале, и еще ведут, ведутся строительные работы, будь ласка, скажи несколько слов и после помолись. Слава Ісусу Христу! А добрий ранок, миру усім і благословіння. Ми дякуємо нашому Богу за добрий час життя, який нам дає слава для Ісусу. того, щоб ми щось робили, щось виконували. Безпосередньо стараємося жити правильно і чесно, але разом з тим хочемо і допомагати іншим. Амін. Дякуємо безпосередньо Богу за таку важливу команду, яка в нас утворилася під час війни. Дуже важливо пам'ятати те, що все ж таки хоч і війна на вулиці, але Бог нам дарував чудових людей, з якими ми вже зробили дуже і дуже багато роботи. Слава існу. і ще плануємо зробити дуже багато. В цьому році продовжуємо і плануємо закінчити будівництво в Краснопавлівці, але є ще багато роботи, і я вірю в те, що все ж таки це Божий план для того, щоб продовжити будівництво і в Лозовій. Продовжити будівництво і в маліновка, купувати ще землі в багатьох населених пунктах, де вже розпочалося служіння. Не так давно це печеніги. Нас також бурлук, так. великий бурлук, де йдуть обстріли. Але все ж таки є плани. Є Амінь. плани, і так, ми просимо так. Бога, щоб все ж таки дарував цю можливість нам побудуватися для того, щоб раділи люди. Ну і ім'я Боже було прославлене в його домі дякуємо Амінь, так, так. всім, хто допомагає. Дякуємо команді, яка працює зі мною. Їздить їх можливо і не видно на відео, але вони є постійно зі мною, які підтримують, допомагають, і ми разом вже чуть, чуть більше року їздимо. Уже багато зроблено і ще багато потрібно зробити. Просимо вашої молитовної підтримки, щоб все ж таки Бог дарував ще сили, Амінь. мудрості. Ну і безпосередньо фінанси, які потрібні для праці, які потрібні для будівельних матеріалів. Амінь. Разом Амін. я пропоную вам всім помолитися. А. Хай Бог благословить. Наш добрий Батько Небесний. Halleluja, ми дякуємо Ісус. тобі, Ісусе, за твою любов Слава і милість до нас, Господь. Ми дякуємо Тобі за якісь чудові часи, які ти даєш вала до нас, і ми тобі. можемо служити во ім'я Твоє, Господи, для того, щоб було приємно нам, Господи, для того, щоб було приємно Амін. людям Ісусе. Ми, Господи, вибрали такий напрямок будівництва, Господи, Ісусе. Я дякую тобі, те, що ти до цього часу допоміг кожному із Лас. нас, благослови, Господи, наше життя, звільни, Господи, Лас. в різних Лас. ситуаціях, Господи, і ми хочемо далі продовжувати Твоє ім'я прославляти. Просимо Тебе, Господи, благослови команду Лас. Господи, з ким я їжджу, Господи. Ті, які Господи допомагають, благослови Боже їх матеріально, благослови, благослови духовно, благослови, духовно душевно, Господи. Нехай буде завсіди Твоя любов і милість Господи, в нашому Иисус, житті. Я прошу тебе, Господи, благослови далі Краснопавлюку, де ми зараз благослови, знаходимося. Благослови, будівництво, благослови. щоб це продовжилось і закінчилося для слави Твоєї. Ми тобі за все щиро вдячні. Наш добрий Бог, отець, Син і Дух Святий. Амінь. Амінь. Я хочу поблагодарить Бога за його щедрость. Что для меня э, вот эта молитва э, пусть будет на земле, как на небе, я это переживаю сейчас в своей жизни. Слава тебе, Я как будто бы на небе. Э, потому что наш Бог, Он очень щедрый. Аллилуйя. Он Слава. очень щедрый. И в Писании написано, что Бог, Тот, который Сына Своего не пощадил, как вместе с Ним не дарует нам и всего. И вот Он самое дорогое, что у Него было, дал нам, а вместе с Ним и все остальное. Вот все, что нам нужно. И э, мы благодарны Богу за то, что Бог дал нам э, такой дом молитвы, э, за то, что принимает участие так много наших драгоценных братьев, Слава Иисусу. вот, братерство Слава Иисусу. наше. Вот, э, Павлик Вышник, вот он помогает нам, братья за границей помогают нам. Э, строители наши, дорогие братья, они э, не просто строители для нас, они наши драгоценные братья. Мы их любим, благословляем их. И благодарим Бога, сильно-сильно благодарим Бога, потому что Он очень щедрый. Аминь, аминь. Вот. И ну, э, очень мы счастливы, что видим Его руку. Это, это настоящее чудо. Мы видим, это только Он может такое делать. Больше никто так не так может так, сделать. Так, так. Но ну, смотри, пастор Дмитрий, я хотел, чтобы вот ты говорил для братьев, кто с нами сейчас в эфире, и позже буду смотреть. Э, два года назад, когда началась война, ты мог предположить, что во время войны, у вас будет построен молитвенный дом, и помимо того, что вы до войны вы мечтали, что у вас был молитвенный дом, мог бы такой мечтать, что именно во время войны будет строительство? Мы буквально сегодня с вот, Сережей разговаривали о том, что вот как-то Бог повернул обстоятельства, вот, казалось бы, война, зло, угу. а он повернул вот в такое благословение. Угу. И я думаю, что если бы не пришли такие обстоятельства, мы бы, наверное, в своей варежке там бы и собирались бы, как консервные банки, пока не законсервировались совсем. А Бог нас консервировал и Слава показал Иисусе. нам возможности за, за, пределами наших пониманий. Слава это Иисусе. его чудо благодати. Спасибо ему за это. Слава Иисусу. Это его чудо. И, друзья, я хотел подчеркнуть, что у нас это были проекты до начала войны, что мы будем открывать много церков. Был проект до, до начала войны, что мы будем строить молитвенные дома, будем покупать молитвенные дома. И мы видим, что это видение, которое у нас есть в объединении Украинской Церкви в Харьковской области, это видение, оно воплощается в жизни церков потому что мы уповаем на Господа да. и ожидаем чуда от Господа. Давай песню. Tu została budujemy mnie

Сбиваю, молюсь я я О, Слава, Слава Богу! Брат Сергей, вы чувствуете, да. находясь в этом доме, благодарю, что мы наполнены Духом да. Божьим? Я благодарю Господа за то, что Господь наполняет <как> этот дом людьми. Слава я Слава благодарю Господа, что людям есть где собираться и прославлять имя Господне. И мы вот вспоминали с Димой, что два года назад мы даже не мечтали о таком доме. Так, так. Даже не мечтали. И благодарение Богу, братьям, а, э, братьям с да. братству, которое помогает, которое финансирует это строительство, Господи. Мы благодарим Тебя, Господи, за э, за то, что Ты открываешь сердца в Понютино. На, на малой группе приходят так. люди. И есть в планах открыть церковь. И молимся, и просим благословения у Аминь. Господа, благословения у, брать, у, у братьев, и надеемся, что Господь ответит на наши молитвы. Аминь. Аминь. И вот, смотрите, Сергей, Новая Ивановка, там Божий дом стоит, церковь Лазовая стоит, и мы планируем там Лазовую, чтобы красивый храм построить. Понютина мы планируем уже в Краснопаловке вот открытие будет 24 серпня. И мы хотим, в планах есть и в таранов чтобы вот этот край, вот мы будем ехать по этой дороге, чтобы было много церков. По другой дороге много церков, чтобы в Харьковской области было минимум 150 церков. И мы верим, что для Бога ничего невозможного нет, На данном этапе больше 50 церков, но верим, что с Божьей помощью у нас будут 150 церков, но это минимум. И будем идти дальше, потому что Господь царю я. Брат Павел, так как вы временно отсутствуете, но ваше сердце с нами, дух ваш даже с нами, финансы ваши иногда с нами. Поэтому так благодарны, что вы не остались в стороне участвовали в финансах да. и раз, и два я думаю, что вы понимаете, что и дальше надо будет участвовать И вы знаете, кто участвовал вы можете передать слова благодарности и также подключайте других вот если вы увидите Павла вы из Германии, там, не стесняйтесь скажите поехали много, да. а чтобы да. участвовали а так не так как, много ну, он же святой да, Павел святой, да, значит, да. пожалуйста, Павел Три года назад у нас была проблема, когда мы приглашали людей в церковь, люди говорили: это тот сарайчик, это тот, тот старенькая. Стыдно было приглашать людей в церковь, и мы не могли найти денег. Бедно все живут, церковь пожилая, и нету денег даже на крышу. И пожертвовали братья денег с Западной Украины, сделали крышу. Сделали ссадины, сделали забор здесь сделали еще раньше. И оно стало намного лучше. Но там теряли бабушки сознание, иногда вызывали скорую помощь. Там, там это получается в старом да? да. То есть там малое здание и много народа. Это и не было кислорода. Тесно стояли лавки, там 70 человек могло собраться, но дышать воздуха, хотя вставили окна. Делали пассивный ремонт, но это было все не то. И вот неожиданно родилось здесь такое, такое здание. И благодарность Богу, что и дети наши взрослые принимали активное участие, и с Америки старались передать что-то, и с Португалии. И слава Богу за то, слава что слава. даже... Там, где мы сейчас члены церкви, в Германии Феновская церковь, хорошая, прекрасная церковь, там пастор Вилли и пастор Андрей, пастор Виктор уже на пенсион, и у них очень широко открытые сердца. И когда мы здесь осенью сделали каркас, и мы понимали, что будет пурга, и это все может пропасть, они дали нам на окна и на двери. Дякуємо вам, Вилли, Вики, это... Спасибо большое. И сейчас продолжается эта стройка. И у меня в сердце не знаю, идти, идти дальше. Да. Продолжайте, потому что это дело Божие. И, и... стараемся сами что-то по силам помочь. Потому что это наша родная. Это дело Божие. Аминь, брат Павел. И хочу вас вдохновить, что после Крастопалова также, чтобы собирали на поюте нам надо будет там строить. И, и волозовые надо. Так что не расслабляйтесь там. Хорошо. Держите правильный курс и пусть Бог благословит. Спан Антонович, перед тем, как мы будем молиться, вдохнови народ Божий, вдохнови нас. И пусть это совершим молитву, благословения. Перле то що хочеться сказати: слава Богу, слава Ісусу. За це слава. утро, коли ми можемо провести цю утренню молитву. Господь нас підняв. Ми дякуємо Господа Бога. Амінь. Амінь. Щоб Він милостиви в це время, незмодрашно в нашому государстві. Біда й горе, війна, но ми живі. Амінь. Слава. слава Ісусу. Ми дякуємо Господа. І зараз хочу побладрити Господа Бога. за восходы, за закаты, солнца, Аминь. и что Господь дам нам життя. Аминь. И мы имеем это життя, и на сегодняшний день, как дар Бога нам. И я хочу вдохновить моих братов, всех, кто окружает нас, тот, кто помогает. Нехай вас Бог рясно, рясно благословит и на и надальше благословляет. И мы будем строить и дяковать Господа. Що у нас строїться на Харківщині, молитви вдома, покупаємо землю. Всі. І я дякую братові, особливо створюям, які строять, які приїжджають, несмотря на цю жару. Да. Но ми благословені Господом Богом і можемо робити роботу. Ми маємо хліб і до хліба, так. маємо одежу, пропитання так. і за все дякуємо Господу так. Богу. Так. Нехай Господь вас всіх благословить, поможе, оберігає в дорогах, особливо на стройці, щоб ніхто не падав, не спотикався, Амін. щоб, каже, не одна кость не зламалася і не сокрушилася, щоб ми були каже, здорові во ім'я Ісуса Христа. И я благодарю Господа Бога, что Господь позволил быть на этом месте, вы знаете, и помолиться, и поблагодарить нашего Бога еще раз и еще раз за все. Нехай вас Бог благословит, ваши семьи, ваши дома, особенно благословит наших детей, наших женок.